Всем привет, канал Точный Заброс, река Хопер. Вот приехал сегодня очередной раз половить на донке, пока еще вроде бы как ловится на донке. Вот. Но погода никудышная, сильно захолодало и дует пронизывающий холодный ветер весь день. Вот приехал хотя бы на пару часиков вечерком, вот сейчас на вечерней зорьке посидеть. Что из этого получится, все узнаем. Есть или нету уже никого? Эх ты, ё-моё, поторопился. Но все равно это уже радует. Не подсек. А я говорю, нет ничего. А вот он какой. Подустик. И хорошо взял. Ай. Нет ничего. Ха-ха-ха! Окунек. Ага. Вот какой окунек. А вот теперь есть. Есть. Ушел. Ах ты, ё-моё. Вот тут орудует. Вот кто тут орудует. Объедает бережки. Вот какой. Уколет. Уехал подальше. От, как говорится, от караванных путей там.
поменьше народа, чтобы ходил по берегу. Ну, так-то не глухомань, но здесь труднодоступное место сюда. Здесь недавно только вода вот сошла. Ходил ил в сапогах, все липнет, но притоптал сейчас уже вот как более-менее возле удочки. Ну, часа полтора, наверное, просидел, и ничего. Ветер содит. Даже колокольчик не слыхать, надо постоянно смотреть, если даже зазвонит. Ну, глядишь, мелочь объедает. Так что такие дела. Сейчас ветер хоть немножко отставать стал. Ну, периодом сейчас минут 3-4 и по новой будет дуть так, что в ушах звенит аж. К вечеру ветер начал стихать. Птички он. Ну, как бы там ни было, был две хороших поклевки. Был один сход хороший, рыб тяжелый, но немного протащил и почему-то сошла там. Вот. Поймал подуста, окунька, берючка. Палец немножко уколол, до сих пор ломит. Ну а ветер так и напоминает о себе постоянно. Хотя уже и не такой сильный, как был. Пришлось сегодня пододеться, да, потеплее. Потому что продувало насквозь. Так что все затихает. Затихает. Наверное, сейчас все будут сматывать. Ну, никак. Вот. Еще один попался. Беречок. А. Ну вот. И решил я закончить сегодняшнюю рыбалку. В общем, солнце уже зашло за лес. Сейчас начнет уже темнеть. Вот. Очень скромно сегодня. Но все равно результат небольшой, но есть. Вот такая вот рыба. Подуст, окунь и два берючка. Берючок, окунек, опять берючок и подустик. Ну, уху! Было две поклевки хороших и один хороший сход. Вот. И постоянно вот объедает. А наживка крупная, все на выползком. День ветреный. Так что вот такая рыбалка сегодня вышла. Но получилось. Пусть до около 3 часов, наверное, я здесь пробыл. Вот. Здесь не очень далеко от дома, но сюда место труднодоступное. Тут сразу не попадешь. Сюда. Ну вот. Может быть, погода была бы получше, может быть, и результат был другой. Вот. Потому что завтра 8 градусов всего днем будет, а там кто ее знает. И сегодня, как бы ночью опять мороз не стиганул. Так что ладно. До новых встреч на рыбалке. Всем добра, здоровья, успехов в труде.